Друзья, привет! Ну что, у нас 3343. Что у нас теперь началось? Постукивает где-то в рулевой. А вот на щебеночке, я думаю, слышно грохот. Что-то в рулевой или стойке стабилизатора. В общем, записался к дилеру. Поедем. Должны по гарантии все отремонтировать. Съездил к дилеру. Больше ничего не шумит, не долбит, не стучит. Вот пробуем по щебеночке. Все. Подтянули карданчик, все по гарантии. Можно кататься дальше. В этот раз обошлось.